Подлым даются деньги, честным даются рубли. Мне же дайте свободу, которая там вдали. Дайте свободу немного, дайте немного любви. Эти простые мечтания мне не достичь, увы. Что же вы смеетесь, проклятые? Или уж не человек? Бедные есть и богатые. Труден поэта век. Молча смотрю на небо. В сердце щемит тоска. Кажется, все как белый, только вокруг темнота. Анатолий Андреевич Бичуков создал гениальный памятник на могиле Сережи Есенина. Здесь он в возрасте 20 лет. Рядом его мама, секретарь и близкий друг Александр Васильевич Шулявец Абрамов. Но мало кто знает, что на Ваганьково похоронена его единственная венчанная жена Зинаида Николаевна Райх. Они венчались в 18 году в Вологде, расстались в 21 году. Но от брака двое детей. Сын Костя ушел в 86 году, лежит с матерью. Дочь Татьяна Сергеевна Сейна лежит в Ташкенте. Умерла в 90 году. А, прошли, пожалуйста, посвящение вот, Есенину. Богдан Филатов, памяти Сергея Александровича Есенина. На Ваганьково мокро и сыро. Пойду прямо, а после левей. До могилы, где мать рядом с сыном. Имя сына Есенин Сергей. Одиноко, с улыбкой усталой возвышает солнце престол. А в глазах спят далекие дали, до которых добраться не смог. Ни отважности сложны руки, ни презрение сквозит на лице, ни понять, не узнавшую в муках душу в строчках, в терновом венце. Горечь, горечь, веселая горечь, не разлить по стаканам тоски, в перебранках тупых пьяных сборищ твою речь принимали в штыки. Нет друзей, нет подруг, нет любимой, да и родины в общем-то нет. Разминулся ты с жизнью незрим, самый русский в России поэт. Я смотрю на тебя, сознавая, что и сам, как и ты, одинок. Но пока сердце рифмы сплетает, подарю смерти смачный плевок. Пусть глаза по кладбищенски сыро, но душе мне здесь стало светлей у могилы, где мать рядом с сыном. Имя сына Есенин Сергей. Ничего, родная, успокойся. Это только тягостная бредь. Не такой уж горький я пропоится, чтоб тебя не видя умереть. Я по-прежнему такой же нежный и мечтаю только лишь о том, чтоб скорее тоски мятежной возвратиться в жизнь нашу. Я вернусь, когда раскинут свет и по весеннему наш белый сад. Только для меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Не буди того, что мечталось. Не волнуй того, что не сбылось. Слишком ранней утраты усталость испытание в жизни привелось. И молиться не учи меня, не надо. К старому возврата больше нет. Ты одна мне помощь и отрада. Ты одна мне нестраданный свет. Так забудь же про свою тревогу, не грусти так шибко обо мне. Не ходи так часто на дорогу. Проводом, где-то там. Thank
Браво! И страна березового сица, не заманишь шляться босиком. Но, к сожалению, его родина постепенно застраивается этими идиотскими потолками. Милый! Смешной дуралей. Милый смешной дуралей! Жеребенок с крылами Пегаса. Гасло солнце железных аллей, а поэзия не погасла. Солнце против рассвета, глаза. Смута русская, но по-мудрому. Жеребенок глазеет в глаза, брик хозяину бронзовым пудром. Нам бы вместе жануть и запеть, чтоб рассеялся лживый Кассандр клич. Больно бронзе вашей свинеть. Заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаясь скандалить. Был я весь как запущенный сад, был на женщины зелье хватки. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только... Продолжим. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз за токарей ому, и чтоб прошлое не любя, ты уйти не смогла другому. Нам бы вместе шануть и запеть, чтоб рассеялся лучший Кассандры клич. Больно в бронзе ваших земель. Головами отрубленных тел сотни лун всем закату клонятся. В небо гоньку. Не-не, я вас понимаю. Вы уже как бы... Нет, это ваше право. Дома. Вы до дома-то хотите, берите что-то. Ты знаешь, что я здесь живу? Да, второй. Первый. Куда он делся, непонятно. Был пошире пилон и бронзовый барельеф. Признан не совсем удачным. Какой-то он невыразительный. И Антон Андреевич Бичуков поставил в 86 году, 20 июля, вот этот гениальный памятник. Спасибо людям, которые помнят этого гениального русского поэта.